привет. Человек приехал, пригнал мне Opel Insignia 2008 года, европейку, немку чистопородную, с просьбой избавить машину от сверчков, которые характерны для этой модели. Народ обычно жалуется вот на то, что вот этот вот пластик громыхает, потом скрипит центральная консоль. Ну, в принципе, все это лечится, это как бы решаемо, но когда я вот дотронулся вот до сюда, это тихий ужас. То есть вот здесь нет абсолютно ни одного живого места, которое не могло бы так скрипеть. Сверчки здесь, в рукоятках. То есть такое ощущение, как будто вот все настолько разболталось и настолько усиленно шоркается друг об друга, что, честно говоря, я даже не представляю, что с этим можно сделать. Тут, блин, диагноз, наверное, проще пристрелить, чтобы не мучилось, потому что реально это надо разбирать абсолютно полностью всю торпеду, снимать каждый элемент, искать все вот эти вот точки соприкосновения пластика с пластиком, пытаться как-то это придумать, как это все вылечить. Ну, блин, камасутры здесь дня на 2 как минимум, из которых полдня это только всю эту радость разбирать. Причем еще и это не гарантирует стопроцентного избавления от сверчков. Что из этого получится, посмотрим. Время покажет. Пока.